И она мне сказала, что у меня болезнь от позвоночника. После того, как она мне его немного поравняла, там энергетически и мануально, у меня начали мерзнуть ноги и очень сильно как бы упал иммунитет. Я все время простуживаюсь и болею. Вот можно как-то прокомментировать, с чем это связано? А, Цикавое, да, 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 да очень очень интересный так. вопрос. Все дело в том, что какое-то одноразовое действие, когда зашлакован организм, все отдельные отросточки, центральная нервная система перераспределены, взаимосвязаны. Поэтому мало какого-либо влияния. Почему я, скажем, защищаюсь на кафедре рефлексотерапии, на кафедре мануальной терапии. Э, и здесь работал 4 года научно-исследовательская экспертиза. Я защищал свои новые методы и способы влияния. И почему, скажем, Именно влияние на центральную нервную систему специальными инструментариями дают возможность восстанавливать работу и позвоночника, и сосудистой, потому что они проникают, не разрушая кожный покров нервного локна Я, естественно, начинал с мануальной терапии, глубоко изучал эти методы, но они у многих случаях недостаточны. Одно дело, что где-то, скажем, расслабили эти ткани, мышцы, совсем другое, что недостаточно конца. Этих методов, по всей вероятности, было недостаточно. Потом, там не есть одна причина, потому что восстанавливать работу э, конечностей, ноги, руки, я вам говорил, что это... Э, что такое ноги? Это меридианы, изначально. Это 12 меридианов, из которых 6 на левой ноге, 6 на правой ноге. Меридиан печени, меридиан почек. Если есть переохлаждение ног, если мы простудили ноги, нос уже мокрый, да? Почему? то да потому что это прямо связано. И, и так, меридианы почек, меридианы печени, меридианы желчного пузыря, веретинальные поджелудочные, веретинальный мочевого пузыря веретинальный желудка это все наши ноги а в каком они находятся состоянии и если мы не восстановили работу этих центров если там есть проблема мы ни о чем не говорим ну там немножко полегче а, так, зачекайте, так сделали, Зроз... это не работает разумела ус э, дичина запитала еще до того чему э, мануально пратья да выявилось я такими наследками так то она стала слаб... а, была недостаточная. Там мало мануальной Ш терапии. Там на... нужны были комплексы массажей. Руки, ноги. Там естественно, почему я всегда глубже проникаю в темы. И если есть нарушение работы кишечника, если это все забито э, на каловую, если там есть серьезные отложения, не надо никуда идти. Надо начинать с очищения. Поэтому, естественно, я предлагаю изначально э, очистить через... Э, травы, фитотерапия. Никто не отменил фитотерапию, и я просто преклоняюсь перед теми людьми, которые я начинал с этого. Я начинал когда-то будучи еще юнцом собирать травы. Меня уже волновали родители, здоровье моих дедушек, бабушек, и я понимал, что когда они травы попьют, они чувствуют себя легче. И вы не представляете, какой это кропотливый труд. Я преклоняюсь. Это святые люди, которые собирают эти травочки и приносят на базар, чтобы за эти копеечки вернуть человеку жизнь. Вы не представляете какой это кропотливый труд. Для того, чтобы, скажем, накопать корней от дуванчика, надо кровавые мозоли набить. И когда мы выкопаем, скажем, элементарные эти корни цикория от дуванчика там, или его высокого, его нужно высушить. За это время можно накопать две тонны картошки. А человек в течение дня накопал вот этих вот корней, высушил и принес на базар для того, чтобы человек принял и облегчил свои страдания. Это всё-таки люди, от Бога люди. Мне кажется, что если не будет какая-то поддержка на уровне государства, то это потихонечку все вымрет. Я считаю, что этим людям должны предоставить все условия для того, чтобы не сдирать с них эти копейки несчастные, которые они там зарабатывают, а предоставить условия, чтобы они могли продавать вот то, что они собрали, сколько народа спасено, немерено. Вы не представляете, сколько народа пользуется фитотерапией. И без восстановления работы э, внутренних органов все остальное ничего не стоит. Поэтому изначально нужно посмотреть глубину вопроса: откуда начинается жизнь? Естественно, от того, настолько мы обогащаем организм, настолько мы его очищаем, только отсюда можно проложить путь к здоровью, нет другого пути. Вот же мы делаем выставки, да? Что нужно да. сначала, орган... первым, чем лечить любое заболевание, первым, чем разговаривать о умолоджении организма, нужно начать с очищения организма та и снятия напряжения. Если мы будем говорить об умолоджении, здесь нет этого рецепта. Человек приходит и, выслушая его внутренний мир, я уже обозначаю, что нам конкретно в случае нужно делать. И для это вообще начаться очищение, я говорю, вот вы попили травочку в течение двух месяцев, потом придете, и я с вами буду работать, потому что иначе это не уму, не сердцу. Так. Понятно, да? Поэтому каждый в отдельном случае выслушал состояние организма, психосоматика, нервное со со состояние, внутренний мир, распределение энергии, зашла какие поражения этот организм претерпел. Может это злоупотребление, да? Алкоголь, никотин естественно... До речи, вы в таких выпадках допомагаете людям звольнитися от таких шкодливых Без его желания завичек? нет. за его бажанием да, желание и конкретные действия. Алкоголику я не, никогда не лечил, это, и для этого есть специально считается, что это без желания нереально исполнить. Но Поэтому... вы можете так уж и тему я знаю. Я вы просто... Я не занимаюсь алкоголиками, а есть, скажем, такие привычки, от которых можно элементарно отказаться, там, никотиновая зависимость. Ось вы сказали про то, что можно освободиться от привычки полыть, да? Да, да, да. И это, легко, достаточно легко, вы Достаточно легко, если человек имеет желание, я рассказываю, как это сделать. И здесь большой не надо большого ума, это все. Давайте принимать да, звоночек. Да. Алло, добрый день. Добрый день вам. Добрый. Я вот хочу задать вопрос Виталию Владиславовичу. Лечите ли вы бронхиальную астму? Спасибо ему. Угу. Лекуете вы бронхиальный астму? Вы знаете, есть разные виды бронхиальных астм, поэтому есть сердечные астмы, есть простуды. И... Бронху, это связано с центральной нервной системой, это с угасанием работы защитной функции, поэтому э, все зависит еще. Есть такие больные, что там уже неоткуда начать. Знаете почему? А потому что уже залечили медикаментозу настолько, и мои воздействия уже не представляют конкретные возможности. Естественно, что по своей жизни э, были очень много таких людей, что э, я показываю, как это делать, и что делать вместе со мной. А есть такие Такие астмы, где, скажем, мои попытки были, к сожалению, не настолько успешны. Але Поэтому, если вас, есть отравление да. медикаментозное, глубокое, да, если человек перенес анестезии, то сейчас вот эти воздействия, они наивные, нужно очищение нужно очистить организм от медикаментов и от влияния анестезии, и я рассказываю, как это нужно сделать, а только после этого конкретно уже можно взять человека в руки и начинать что-то делать. Здесь нет одного ответа. Любые друзья, вы бачите на своих экранах телефоны, будь ласка, телефонуйте, звратайтеся на консультацию и в любом случае нужно пробовать. Треба прийти до Віталія, видите, так видите, Владиславовича, і вже ви на місці визначитесь, чи допоможе він вам. Він вам відразу скаже, зможе він вам допомогти чи ні. Отже, і якщо ви так. беретесь, і як так, як, і це найголовніше, і так. Да. так. Ну, сьогодні ми таку цікаву тему, так, такої теми торкнулися. Все ж таки, ми трохи не розкрили теми часу, бо я розумію, що це така ну да, складна так. Ми тема. Так, в тім времені всі діло в, в тому, вже немає часу. Вже немає часу, вже. Вичерпана наша програма, так добре, добре. і давайте такий малесенький собі висновочок зробимо. Отже, через що ми сьогодні торкнулися саме цієї теми, зробити такий висновок. Что влияет на час, внутренний час человека? Как можно на него впливати? Ну, мабуть, я не дуже буду помилятися, если скажу, отношение людини до себе, так? Как она до себе относится? Очень, очень, важно научиться любить мир окружающий. Если вы на минуточку представите себе, что вот когда-то в одном лице был, Бог был и отец, и мать. Если вы представите, что ваше окружение это ваши братья, сестры, это те люди, которые есть в большей или меньшей степени частица Всевышнего. И если вы попробуете полюбить этот мир, который вас окружает, не смотрите, скажем, с гневом на человека разгневанного. Ему плохо. Ему можно пожалеть. Но ни в коем случае нельзя обращаться в гнев, потому что он разгневанный. Если ему плохо, у него есть причина. Поэтому через смирение духа, через чувство любви сознательно, через отношение благодати не может сойти благодать, если нет внутренней благодарности. Поэтому, когда есть состояние внутренней благодарности, когда я постоянно это испытываю, за то просто, что я живу. И так, когда я имел возможность быть в лучшем мире, а потом Господь мне подарил жизнь, я чувствую настолько это э, счастье жить, счастье жить, это самая большая э, высота. Когда мозг вырабатывает такой гормон, как дитамин, мы э, Щасливий нужно сказати условия, щоб мозг виробати. Дякую, этот... Віталій Вадиславич, дуже вам да, дякую. Так. Дякую Спасибо за вашу чистоту, за вашу відвертість. За ви знаєте, будь-яка людина, слухаючи вас, вона має зробити свої висновки. Коли людина каже, що треба всіх любити, коли вона така чиста, як ви, і ви Спасибо. знаєте, відразу можна пояснити, чому саме вам дан такий дар з народження відчувати біль людей. А більш ніякого людини, якщо людина е заздрить, якщо вона зла, якщо вона не добра, їй такий дар просто не дається. Дуже дякую. Ми Спасибо. зустрінемося Це з вами. Спасибо, так да. ми Все. зустрінемося з вами у майбутню п'ятницю. Так да. і продовжимо тему. Але зараз я хочу, щоб пролунала інформація на правах реклама. Любі друзі, переважно для наших радіослухачів. Я хочу оголосити телефон, за яким ви можете телефонувати і записуватись на консультацію доктору народної Тибетської Кої медицини Шушковському Віталію Владиславовичу. Отже, телефони 42 91 87. 42 91 87. Телефонуйте, будь ласка. А мені залишається ще раз подякувати нашого гостя Шушковського Віталія Владиславовича і е, нагадати вам, що ми знову з ним зустрінемося у майбутню п'ятницю.